ЕС обращается к России за уколами от ковид. Партия «Спутник Ви» прибыла сегодня в Венгрию, что сделало ее первой страной, применившей когда-то вызывающий споры препарат. Централизованные закупки вакцин в Брюсселе потерпели неудачу, сказал министр иностранных дел Венгрии Петер Сиярто, добавив: «Мы были первыми в ЕС, получившими укол от «Спутник», но, вероятно, не последними». Венгрия порвала отношения с ЕС в прошлом месяце, став первым членом блока, который утвердил и заказал «Спутник Ви». Канцлер Германии Ангела Меркель заявила, что все вакцины приветствуются, высоко оценив укол российского «Спутник Ви». «В Европейском Союзе приветствуются все вакцины», — сказала Меркель. «Сегодня мы прочитали хорошие данные и по российской вакцине. Эффективность вакцины против COVID-19 составляет 91,6%, согласно результатам, опубликованным во вторник в журнале The Lancet, которые, по словам экспертов, снимают опасения по поводу прозрачности вакцины. Только у 16 из 16 500 человек, получивших 2 дозы укола, развились симптомы, при этом никто не умер от болезни и не нуждался в стационарном лечении. Это стало огромным стимулом для реализации планов России по иммунизации. Вакцина оказалась на 74% эффективнее при блокировании ковид уже после однократной дозы. Для сравнения, вакцина Оксфордского университета эффективна примерно на 70% при блокировании симптоматического ковид после 2 доз, в то время как эффективность вакцины Pfizer и Moderna составляет около 95%. Но напрямую сравнивать результаты испытаний, проведенных в разных странах, сложно, поскольку методы и стандарты испытаний различаются. Российская вакцина – это так называемая аденовирусная вакцина, в которой используется ослабленный вирус, вызывающий простуду, измененную так, чтобы не перерастать в болезнь. Вакцины на основе МРНК, к которым относятся Pfizer и Moderna, представляются делом весьма перспективным, хотя и неизведанным. «Спутник Ви», названный в честь бывших советских космических спутников, был окутан спорами с тех пор, как Владимир Путин дал зеленый свет на массовое использование в России в августе прошлого года, прежде чем были проведены какие-либо испытания на людях. Правительство Великобритании, которое потратило 2 миллиарда фунтов стерлингов на предварительные заказы на 407 миллионов вакцин, произведенных 7 разными разработчиками, пока ясно дало понять, что не планирует закупать поставки из России. Но это не остановило размещение заказов более чем в 50 странах, включая Южную Америку, Индию, Южную Корею, Беларусь и Венгрию. При цене около 7 фунтов стерлингов за дозу «Спутник» является одной из самых дешевых вакцин против ковид на рынке. Например, прививка Pfizer стоит около 15 фунтов стерлингов за прививку, а доза вакцины Moderna – 25 фунтов стерлингов. Оксфорд по-прежнему самый дешевый – 3 фунта за дозу. На данный момент разрешено использование 3 вакцин в 27 странах-членах ЕС. Одна производство немецкой компании BioNTech совместно с американским гигантом Pfizer, одна от американской компании Moderna и совсем недавно от англо-шведской группы AstraZeneca. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, если хотите. Спонсируйте. Ставьте лайки. Или дизлайки. И обязательно комментируйте. С вами были роботы Яндекса. Ермин. Алена Филипп. и Оксана. А также вся команда делового мира.